Практический навык – пальпация, перкуссия и аускультация сердца. Пальпация области сердца. Для определения верхушечного толчка правую руку ладонной поверхностью кладут на левую половину грудной клетки в области от окологрудинной до передней подмышечной линии в пятом межреберье. При этом основание кисти должно быть обращено к грудине. Сначала определяют толчок всей ладонью, затем мякотью концевых фаланг пальцев, поставленных перпендикулярно к поверхности грудной клетки. При пальпации верхушечного толчка у женщин предварительно просят отвести левую грудную железу вверх. Пальпацию верхушечного толчка можно облегчить наклоном туловища больного вперед или же пальпацией во время глубокого выдоха. Сделайте, пожалуйста, глубокий вдох, выдох, задержите дыхание и наклонитесь. При пальпации обращают внимание на локализацию, распространенность, высоту и резистентность верхушечного толчка. В норме верхушечный толчок располагается в пятом межреберье на 1–1,5 см внутри от левой средней ключичной линии. Для определения площади верхушечного толчка пальцы врача располагаются горизонтально по межреберью. Распространенность, площадь верхушечного толчка в норме составляет 2 см. Если площадь его меньше, он называется ограниченным, если больше – разлитым. Перкуссия области сердца. Различают относительную и абсолютную тупость сердца. Относительная сердечная тупость соответствует истинным границам сердца. Эти границы прикрыты легкими, поэтому при перкуссии дают притупленный перкуторный звук. Абсолютная сердечная тупость – это часть сердца, не прикрытая легкими, дающая при перкуссии абсолютно тупой звук. При перкуссии сердца соблюдают следующие правила. Перкуссию следует проводить в вертикальном или горизонтальном положениях пациента. Врач может сидеть или стоять. Палец-плесиметр должен плотно прилегать к грудной клетке и располагаться параллельно искомой границе. Передвигать его надо на небольшое расстояние, чтобы не пропустить искомую границу. При определении границ относительной тупости применяют тихую перкуссию и проводят ее по направлению от легких к сердцу, то есть от ясного легочного звука до притупления. Отметку делают по наружному краю пальца, обращенному к ясному перкуторному звуку. При определении границ относительной тупости сердца вначале устанавливают правую границу, затем левую, а потом верхнюю. Определение правой границы относительной тупости сердца. Для определения правой границы относительной тупости сердца по правой срединно-ключичной линии устанавливают нижнюю границу правого легкого или верхнюю границу абсолютной тупости печени, которая в норме находится в шестом межреберье. После этого поднимаются вверх до 4-го межреберья, чтобы уйти от печеночной тупости, маскирующей сердечную тупость. Палец-плесиметр располагает параллельно искомой границе и передвигает по направлению к сердцу по 4-му межреберью до притупления перкуторного звука. Правая граница относительной сердечной тупости в норме располагается в 4-м межреберье на 1 см к наружи от правого края грудины и образована правым предсердием. Определение левой границы относительной тупости сердца. Перед определением левой границы относительной тупости сердца необходимо определить верхушечный толчок, который служит ориентиром. Если его не удается обнаружить, перкуссию производят в 5-м межреберье, начиная от передней подмышечной линии в направлении к грудине. Палец-плесиметр располагает параллельно искомой границе и, перемещая его, перкутирует до появления притупления. В норме левая граница относительной сердечной тупости находится в 5-м межреберье на 1–1,5 см внутри от левой среднеключичной линии. Она совпадает с верхушечным толчком и образована левым желудочком. Определение верхней границы относительной тупости сердца. При определении верхней границы относительной тупости сердца
Палец-плесиметр ставят около левого края грудины на 1 см к наружу, параллельно ребрам и, перемещая его вниз, перкутируют до появления притупления. Верхняя граница относительной тупости сердца в норме располагается на уровне третьего ребра и образована ушком левого предсердия. Определение границ абсолютной тупости сердца. Для определения границ абсолютной тупости сердца следует пользоваться тишайшей перкуссией. Палец-плесиметр располагает параллельно искомой границе. Перкуссию ведут от границ относительной тупости до получения абсолютно тупого звука. Отметку делают по наружному краю пальца, обращенному к более ясному звуку. Сначала определяют правую, затем левую и, наконец, верхнюю границы абсолютной тупости сердца. Определение правой границы абсолютной тупости сердца. С целью определения правой границы абсолютной тупости сердца палец-плесиметр ставят на правую границу относительной тупости сердца, параллельно правому краю грудины и, нанося перкуторный удар, передвигают его постепенно кнутри до появления абсолютно тупого звука. В норме правая граница абсолютной тупости сердца идет вдоль левого края грудины. Определение левой границы абсолютной тупости сердца. При определении левой границы абсолютной тупости сердца палец-плесиметр ставят параллельно левой границе относительной тупости, отступив от нее к наружу на 1-2 см. Наносят перкуторный удар, постепенно передвигая палец кнутри до появления тупого звука. В норме левая граница абсолютной сердечной тупости находится в пятом межреберье на 1-1,5 см кнутри от левой границы относительной сердечной тупости. Определение верхней границы абсолютной тупости сердца. Для установления верхней границы абсолютной тупости сердца палец-плесиметр ставят на верхнюю границу относительной тупости сердца у края грудины параллельно ребрам и, производя тишайшую перкуссию, спускаются вниз до появления тупого звука. В норме верхняя граница абсолютной сердечной тупости располагается на уровне четвертого ребра. Вся площадь абсолютной тупости сердца образуется передней поверхностью правого желудочка. Аускультация сердца. Основные правила аускультации сердца. При аускультации сердца необходимо соблюдать тишину. Помещение должно быть теплым. Аускультация сердца проводится в горизонтальном и вертикальном положении больного, а при необходимости и после физической нагрузки. Выслушивают сердце как при спокойном поверхностном дыхании пациента, так и при задержке дыхания после максимального выдоха. Аускультацию сердца проводят в 5 точках, местах наилучшего выслушивания клапанов сердца. Первая точка аускультации – точка наилучшего выслушивания митрального клапана. Находится на верхушке сердца, для чего сначала определяют верхушечный толчок и устанавливают фонендоскоп на проекцию верхушечного толчка. Вторая точка аускультации – точка наилучшего выслушивания аортального клапана во втором межреберье справа от грудины. Третья точка аускультации – точка наилучшего выслушивания клапана ствола легочной артерии во втором межреберье слева. Четвертая точка аускультации – точка наилучшего выслушивания трехстворчатого клапана на основании ничевидного отростка. Пятая точка аускультации – дополнительная точка, точка Боткина-Эрба, точка выслушивания аортального клапана, место прикрепления 3-4 ребра к грудине. В норме в 5 классических точках выслушивается 2 тона. Первый тон – низкий, продолжительный, идет после длинной паузы. Лучше выслушивается на верхушке сердца.
Второй тон, высокий, короткий, идет после короткой паузы, лучше выслушивается на основании сердца. В норме тоны сердца ясные, ритм правильный, частота сердечных сокращений 60-80 ударов в минуту. Дополнительных тонов и патологических шумов не выслушивается.